Так, всем доброго ранку, доброе утро. Бой. Ю, Крис, Ю, младший и Конор Бен. Ну, видите, опять, опять я был против всех. И посмотрел, посмотрел я ставки. Вчера давали на этого Конора Бена 2.47, 2.35. Первоклассный. А на этого я был явным лидером. На в боксе есть 1.35. Этот... Крис матча Я его посмоделировал, срисовал, что это Гонщик. Он меня тогда вызывал вопросы то решение судей. И Конор Бен, он, конечно, бой в этот раз был не такой, как бы не такой, как тот. Они обгуляли, даже свистели им там в середине в пятом шестом. Начали не очень осторожно этот Юбенг пытался там джебом работать этим с опущенной рукой. У него неплохой, он с плеча бьет, довольно-таки толковый. Но он хуже, хоть и больше ростом, чем Конор Бен. Конор Бен, ну, такой праймовый, топовый боксер, который идет под руки, чистый темповик. У него хоть руки короче, но он пытался с подшагивания запускать боковую голову. По корпусу ну, заряжал с передней руки этому э, Юбенку младшему. И запускал такой дальний полупрямой, полу такой кросс в голову, и он долетал. В принципе, они начали шуметь под концовку, ну, как обычно, 10-11, в 12 раунде, и он набирал очки, набирал, он так хитро в этот раз боксировал, не шел в этот дичайший обмен, которым они там тот раз друг убивали. Ну, конечно, для зрелищности тот бой был поярче на порядок. И в конце он его уже размотал, этот, ну, он, он гонщик, он вздыхает. Кто гнал вес, то понимает, что это за ад. Ты истощаешь почки, и ты вообще, ну, такой получеловек. От тебя пол этого атлета остается, даже на такой химии. Ну и в самом конце он начал через руку запускать ему, и в обменах этих попал, он уже плыл, и он его добивал плывущего. Он ему сразу попал в 12 раунде, потом хлопнул его, тот упал, но ну, ноги ушли его. Танцевал Лебединое озеро. Встал, судья продолжил бой, но его опять хлопнул <как> в голову на отходе. И тот опять упал. Ну, в общем, он тогда держался до конца, но Судьи дали 119-107, 116-110, 118, 108. Опять я <coughs> стал против всех, даже не против ветра, а против всех. И оказался прав, потому что всю жизнь живу в боксе. Люблю нюансы. С удовольствием бы подготовил бы <coughs> чемпиона мира качественного. Ну, за каждого бы не взялся. Если бы платили деньги. В боксе, к сожалению, много аферистов, тупых, ослов который не разбираются в боксе, даже не знает, какого мальчика отобрать, чтобы эта лошадь работала, чтобы она дала денег. Суша вот недавно интервью на Ева. Окей, Ева, девушка, ведет боги, давал интервью вот этот э, бывший менеджер э, Усика, Красюк, ну он вообще далекий чудак бокса, Он в боксе разбирается, как вот эта моя табуретка. Ну, видите, такие как-то попадают на поток и рубят баблишко. Сейчас в нашем боксе в украинском можно что-то попытаться сделать с этого Юрия Захаре... Захаревич... Захареева, чемпиона мира среди любителей и среди и молодежи. Я вот его видел первый бой, и, понятно, он вышел против тела, но довольно-таки мне понравился он. Потому что на любительском чемпионате Украины во Львове он мне не понравился его можно доводить до ума. Ну а так, в принципе, для меня в боксе нет национальности, для меня главное, чтобы это был продукт, из которого можно слепить конфету. Поэтому всех поздравляю, кто болел за Конора Бена, кто уважает мое мнение, потому что я 90% говорю против букмекеров, и оно работает. Ну, любите спорт за то, что это есть спорт. Знаете, как у боксера там Купил товарищу, покупал богатого, сыну. Шлем купил классный, новый. Купил перчатки, ну, эти, Эверласты. Ну, дорогие. Купил боксерки, так думаю. Ну, он мне давал деньги, я ему покупал. Думаю, блин, у нас бы так было бы. Мы ж вообще... У меня бабушка из наволочки трусы белые шила. Ну, чтобы резинка была толстая такая. Вообще, ну боксировали в боксер... борцовках э, вольников. Перчатки были, ну сами знаете какие, с рекордсмена. Сейчас, конечно, ну, смотришь на экипировку боксеров, всё, всё на сайте три кнопочки, покупай маечки какие-то, хочешь ботас, хочешь Адидас, хочешь Рибок, Найк. Ну. Просто, а, а снаряды какие? Я вот этого цилиндр, цилиндр грушу не люблю. Я люблю это, что на тросе можно поднимать грушевидную на ней хорошо работать снизу, там это все отрабатывать. Наклонные подушки нравятся. Потом вот эта усеченная нравится, трапециевидная, то что расширяется кверху. А обычную эту снарядную, старую, мне она не нравится. И я не понимаю смысла работы на лапах. На снарядах ты ставишь ударов, в тысячу раз лучше лапы, это, ну, это такое. Ну и вспоминаем все упражнения старые, там, пятнашки, пуш-пуш, кидание мячей с песком, укончики с подшагиваниями. Нырки они себя так особо не дают ничего, но ну а крест-накрест ходить в боксе это ключевое. Если ты правильно скручиваешь плечо на правое плечо, левую ногу с подшагиванием, то ты бьешь правильно. И центр тяжести должен быть всегда между ногами. Ноги чуть-чуть согнуты. Э, голова опущена, плечи вовнутрь. Ты должен быть закрыт и развернут максимально не фронтально к сопернику, чтобы меньше было зоны поражения. В общем, сделал такой маленький урок. И все э, бицепс это плохой... плохая мышца для боксера. Все движения должны быть на от себя. И боксировать ну, бой с тенью рекомендую. Сейчас эти пошли манжетные утяжелители. Шикарная штука. Поработал, потом снимаешь их, у тебя руки летят как пулемет. Все, всем хорошего дня, всем бокс.